Как сварить яйца идеально, чтобы они чистились без проблем. Для начала покупаем вот такой чайник. Потом ложим в него 5 яиц. Закипает, выключаем, ждем 3 минуты, сливаем воду, заливаем холодной водой, ждем еще 2 минуты, чистим, вуаля! Яички идеально сварены, идеально почищены. Мазик, яйца. Ох, обед какой вкусный. Не благодарите, вот так надо варить яйца. Только исключительно в чайнике, если вы их будете варить, тогда они будут чиститься.